Всем привет, ребят, с вами Gabzor.com. У нас на тестах новая клавиатура от компании HyperX Low FPS RGB с переключателями Keil Silver Speed. Это самый быстрый переключатель на сегодняшний день. Доступна она в магазине DNS с рекомендованной стоимостью в 9500 рублей. Ее комплект включает кабель подключения и техническую документацию. Выполнена Low FPS RGB в стильном и компактном корпусе. Общий вес составляет 1100 граммов. Собрана добротно. Основным материалом выступает пластик с матовым покрытием. Дизайн модный, скелетон. Большая часть корпуса прозрачных механических включателей выступает над основной плоскостью. За счет такого исполнения вокруг кнопок создается эффектное заполняющее свечение. В память записано несколько сценариев, между которыми можно переключаться с помощью комбинации клавиш. Также меняется уровень яркости. Кириллица и латиница подсвечиваются равномерно. По габаритам кириллические символы меньше латинских, читаемость хорошая и в дневное, и в ночное время. Шрифты полноразмерные, Enter однорядный. На пробел нанесен логотип производителя. Набор клавиш у клавиатуры классический, с цифровым блоком. Отдельных кнопок под макросы и управление медиа не выделено. Вместо этого предлагается использовать комбинации с зажатой кнопкой Function. В отличие от ранее представленной версии Low FPS, которую мы тестировали в 2016 году, тут нет в комплекте сменных кейкапов, окрашенных в красный цвет. Справа нанесен логотип производителя, здесь же ряд из трех светодиодных кнопок с маркировкой. На обратной стороне у HyperX Low FPS RGB расположен сквозной USB, позволяющий зарядить свой смартфон. Здесь же находится мини-USB для подключения съемного кабеля в защитной оплетке. Выбор в пользу распространенного формата упростит в дальнейшем поиск кабеля в случае его повреждения. Снизу 4 резиновые ножки, обеспечивающие устойчивое расположение и отсутствие скольжения на ровной поверхности. Есть возможность изменения угла наклона, всего два положения. Клавиатура теперь поддерживает многофункциональное программное обеспечение HyperX Ingenuity. При первом подключении проводится проверка актуальности установленной прошивки и ее обновление по необходимости. Поддерживаются профили. Для упрощения поиска нужного профиля можно для каждого задать свой цвет подсветки. При переходе в выбранный профиль выбирается поведение подсветки с выбором цветов и готовых эффектов. Меняется направление съемки, скорость и дополнительные пресеты. Есть свободный стиль и подсветка отдельных клавиш, используемых в работе или в игре. Вкладка с настройкой игрового режима, здесь отключаются выбранные клавиши. Есть блокировка 4 вариантов комбинаций, предотвращающих сворачивание или выход из игры. Для выбранной клавиши изменяется действие с выбором часто используемых команд. Библиотеки макросов создаются и редактируются записанные ранее команды. В HyperX Low FPS RGB установлен переключатель Keil Silver Speed, являющийся прямым конкурентом Cherry MX Speed. Отличием от них стал укороченный ход, составляет он 1,1 мм. Требуется усилие 40G против 45G у Cherry. Полный ход 3,3 мм. Это самый быстрый переключатель среди представленных на конец 2018 года. Шум во время нажатия умеренный. Предлагаю оценить его на примере. Обеспечивается быстрая реакция в передаче команд. Не зря в названии клавиатуры присутствует аббревиатура FPS. В сетевых шутерах для достижения успешного результата могут быть важны доли секунд. По эргономике вопросов нет, за исключением отсутствия зоны под запястье. Времени на адаптацию много не потребуется, раскладка тут стандартная. Эту модель, кстати, можно рассматривать не только под шутеры, но и в качестве офисного варианта с быстрым набором больших объемов текста. Поддерживается распознавание неограниченного количества нажатия клавиш. Поддержка программного обеспечения добавила возможность распределения часто используемых дополнительных команд, таких как проверка оставшихся патронов в рожке и активация умений. Отлично проработана многоцветная подсветка. HyperX Low FPS RGB по соотношению стоимости, оснащения и исполнения одна из лучших механических клавиатур под сетевые игры и шутеры. Компактные габариты, самые быстрые механические переключатели, многоцветная подсветка, поддержка программного обеспечения, съемный кабель менеджмент, сквозной USB, не устроить в ней может отсутствие съемной подставки под запястье. С удовольствием обсудим с вами клавиатуру HyperX Low FPS RGB в комментариях. Всем спасибо и пока-пока.